проблема заключается просто в саботаже на местах по выделению земельных участков. Земля есть, но, но ее прячут. Те же самые чиновники, которые сидят на местах, те же самые председатели сельских советов, районных земельных ресурсов тоже. Она есть, но они ребята говорят, что ее нет. Либо же, либо же выделяют такую землю, которая для сельхоз назначения вообще не, ну, не предназначена. Те же самые солончаки, либо еще что-то, либо какие-то там пастбища, на которых даже трава не растет. И зачастую вот ребята приходят и жалуются, что да, землю дают, но мы приехали, посмотрели, она совершенно не предназначена, там, ну, там даже трава не растет и кусты не растут. Приезжают или смотришь, а все. Как поступить в таком случае? Они приходят и говорят, что мы знаем, что земля есть, она пользуется, но пользуется и негласно. Те же самые председатели сельсоветов знают, что на их территории сельского совета есть земля, она государственного назначения. Ее тихую берут и используют. Есть техника, есть такие же организации, либо же какие-то фирмы агропромышленного назначения, которые в темную начинают работать на этих землях, сеют, пашут, убирают деньги на карман без никаких налогов и все. Что мы делаем? Мы им рекомендуем что? Делать все в письменном виде. В письменном виде мы им рекомендуем написать заявление на имя председателя сельского совета о предоставлении информации о свободной земле, которую они могут взять для оформления в сельскохозяйственного назначения. Если, допустим, в частном разговоре они говорят, что нет, такой земли. Только когда уже они начинают писать официальное заявление, одно заявление остается у председателя, второе они подписывают, оставляют себе, то председатель там со своими теми же самыми сотрудниками сидят и уже думает, то ли отказать в письменном виде, взять на себя ответственность, скажем так, уголовного направления, что если он им откажет, то а земля на самом деле есть, либо же дать все-таки некоторую часть земли. Оторвать от сердца, от кармана. И в таком плане вот мы начинаем работать с ребятами. И я вам скажу, что есть результаты. Вот я недавно ездили на 17 участков фактически уже оформили по 2 гектара ребятам. Приехали, там уже ждали нас и фермера. Эта земля 5 лет неизвестной фирмы использовалась. Без документов, без разрешения, без ничего. Мы приехали на это поле, там видно было, что использовалось росли подсолнухи. Ну, тут же самые, те же самые фермы рассказали, что это все <laughs> использовалось темную, с тем же самым председателем Сельского совета. Ну, в принципе, вот таким вот образом выходим из положения. Если же председатель, либо еще э, другой, кто отвечает за эту землю, пишет отказ, э, то тогда мы рекомендуем брать этот отказ, писать заявление в прокуратуру. Э, с тем, что органы прокуратуры назначили расследование правомерности действий таких должностных лиц.